Звичайно, конфлікти краще залагоджувати мирним шляхом. Але у житті бувають ситуації, коли потрібно застосовувати фізичну силу. Але як? За порадою я звернулася до тренера з карате. Євген займається цим спортом вже 20 років і каже, що на вулиці діють зовсім інші закони. Новачки вміють захищатися значно краще, ніж самі від себе очікують. він не вміє захищатися, але. в крайних случаях, то есть когда ему это нужно сделать, он делает это как можно э, лучше, как можно правильнее, потому что срабатывает интуиция. Есть такая поговорка, что новичкам всегда везет. Вот для самообороны это идеальный вариант. В тем алгоритм в экстремальных yeah. ситуациях все же снует. Нужно оценить ситуацию, адекватно оценить ситуацию, в которой вы находитесь. Второе, проявить испуг, что вроде бы как вы испугались. И следующее, нужно нанести один, два, три базовых удара, которые должны быть хорошо у вас отточены, либо вы в голове должны их представить. Женя, порадьте, будь ласка, что делать, если хулиганы пытаются забрать сумку? Рукой наносите по глазам, по носу, по рту. Вот такой хлесткий удар, как баскетболист забрасывает мяч в кольцо. Второй момент. Если средняя дистанция, вот такая близкая дистанция, это может быть удар коленом в пах. До паха вам вы чувствуете, что не можете дотянуться, он далеко стоит. Раз, ногой, как футболист бьет по мячу, по голени, вот ботинкам очень крепко. Ему очень больно, он пытается за ногу да, взяться. Есть, захват освободился, и таким образом вы убегаете дальше. Давайте проверим. Я! Yeah. Yeah. Ой, ты втекла, да? Ой! Есть у меня шансы, если у меня попробуют забрать сумку? Удар у вас очень хороший. А если нападник с какой-то зброей, например, это может быть очень ниж, або щось, ну, щось uh -huh. Например, если лезвие вот так вот, да? Uh -huh. Если лезвие вот так. Вообще, в любом случае, когда нож, нужно исценировать страх. Вы испугались. В момент, видите, как лезвие стоит? То есть лезвие должно идти вдоль вашего туловища. То есть я немного отклонился назад, я испугался. Вот я могу выбить вот так вот нож. Если, например, лезвие ножа вот, вот так вот стоит, то здесь тоже уйти с атаки. То есть вы в сторону лезвия, если вот даже удар проходит, дальше идет, дальше идет, и вот удар пошел, лезвие проходит сюда. Mm -hmm. То же самое. Руки вы поднимаете для того, чтобы в дальнейшем нанести удар. А что делать, если нападник нападает сзаду и блокирует руки? Если на вас нападают сзади, первое, это, наверное, единственный способ, который самый оптимальный, это вы должны бить в пах. Для того, чтобы ударить в пах, вы смещаете немного свою таз в сторону и находите половые органы. Бам-бам, если одного раза не хватило, бам, здесь там сон согнулся, вот он, развернулся, локтем добили. Если, например, женщина находится на, ну, если она на каблуках, наступании... На пальці. Так, да, від сюди. Очень больно. Раз. так. Да, да, да. Женя, дякую за поради і сподіваюся, що мені вони все-таки не знадобляться.